чуть-чуть, смотри, чуть-чуть просто в таком состоянии, ну в легеньком, просто под восстановление. Ну смотри, какие варианты знатные, просто посмотри, да? Какой же этот салон, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ты помнишь, братан, этот салон, ты помнишь его? Мерса тоже там знатный салон. О, сильный, сильный, смотри. Не, ну круто. Очень круто, пацаны. Ну что, давайте доберемся до вот этой BMW. И там еще есть Мерс интересный. И вот Мерседес. Знатный, да? Кто помнит этот салон, пацаны? Кто помнит этот салон? Когда он? В 80-х был просто топчик. 80-х или когда? А?